Мобильная служба судебных приставов на дороге работала с утра. В основном автолюбители отнеслись к акции спокойно, но кто сильно спешил, высказывался недобро. Если для саранских водителей проверка документов по базе должников не в новинку, чамсинцы удивленно шли не к машине ГАИ, а к автомобилю совсем другого ведомства. Мы с сотрудниками ГАИ, с начальником ГАИ в частности договорились, были не против. Впервые надеемся на продолжение этого сотрудничества. Есть планы таких рейдов при проведение технического осмотра, выявление тех кто должников, которые не платят штрафы, транспортные налоги. За час пять должников расплатились на месте. В один голос заявляя, что так гораздо удобнее. Другие обещали заплатить на следующий день. И все же законопослушных оказалось большинство. Ну, у меня мелкий штраф по 100 рублей, не больше. Не сразу. Как получится, с финансами. Слишком строгих мер к должникам на первый раз чамсинские приставы применять не стали. Личные имущества не арестовывали, вере на слово. Да и слишком больших штрафов за теми, кого останавливали, не числилось. Наталья Тюрин, Татьяна Шашурина, Вести Мордове, Чамсинский район.